В нашем сервисе лаборатории тишины новый китайский кроссовер с броским роскошным дизайном Cherry Exceed. Внутри металлической части дверей инсталируем Comfort Matte Viper. Вторым слоем наклеиваем ультралегкий материал Comfort Matte Integra. Сверху наносим современный высокоэффективный материал с повышенной адгезией Comfort Matte G-Line. Материал изготовлен по усовершенствованной технологии смешения компонентов каучуковой мастики и обладает абсолютно новыми эксплуатационными характеристиками.